Слышишь этот цокот? Это не сверчки, это твои гидрики. Многие сразу льют другое масло, а причина может быть вообще не в нем. Некачественный фильтр, плохая прокачка, зазор в самом гидрике, шланг в системе. Все это вызывает цокот. Менял масло, а фильтр Китай? Поздравляю, давление упало и гидрики начали плясать. А ты думал просто мотор старый? Не паникуй, но и не тупи. В следующем расскажу, когда стук уже знак на капиталку. Подпишись.